би разом з вами сказати слава нашому Богу. Слава, слава. Ісусу за його милосердя, любов, Він повертає до нас. І на виході, коли Він наказує нас, Біблія говорить, кого люблю, того я і наказую. Навіть в той формі наказання, яке проявляється від Бога відносно нашого християнського життя для виховання, Бог прислідує головну ціль. Щоб ми стали краще. Слава Ісусу Христу! Слава Богу. І Він задіює інколи деякі інструменти, які бувають неприємні для нас. І якось так інколи читаю, Біблія говорить, страдаючи плотю, перестає грішити. Я думаю, Господі, інколи, вроді би, ми страдаємо, і шукаємо причину. чому ж ми страдаємо, а Бог допускає, щоб нам допомогти. Від чого звільнитися. Слава Ісусу Христу! І не завжди ми розуміємо це. Не завжди ми адекватно реагуємо на те все, через що нас Бог проводить. Але в тому всьому ми маємо навчитись бачити Божу любов до нас, друзі. Тому що Біблія говорить, що Бог до ревності любить Духа живучого в нас. Є определенна стадія рівності, яка не усно виражається, а на практиці. І ми слышали, друзі, прекрасний вірш, в якому автор говорить, коли Бог уже не просто пробуждає нас і нашу совість, нашого внутрішнього чоловіка, щоб знову відновити наші спілкування з ним, але каже, я вже більш подойду строго. Даже в тому всьому Бог хоче звершувати працю спасіння над нами. Слава Ісусу Христу! Слава. Але разом з цим хотів би поділитися деякими думками. Які Бог поклав мені на серце, вони будуть стосуватися е, такого, знаєте, складного епізоду нашого життя, який сьогодні, на превеликий жаль, знаходиться в певному занепаді. Е, е, я прочитаю декілька місць Божого Слова і разом з вами порозміркуємо над цим питанням. І Перше місце я хотів би зачитати звернення Апостола Пітра, Перше послання, в його второї главі. говорит такие слова, но вы род избранный девятым стихом. Царственное священство, народ святой, люди взяты в удел, чтобы возвещать совершенство, призвавшего вас из тьмы в чудный свой свет. Некогда не народ, а не народ Божий, некогда не помилованы, а ныне помилованы. Возлюбленные, прошу вас, как пришельцев и странников, удаляться от плотских похотей, восстающих на душу, и провождать добродетельную жизнь между язычниками, дабы они за то, за что злословят вас, как злодеев, увидя добрые дела ваши, прославляли Бога в день посещения. Слава Иисусу Христу! Читаю еще одно место. Апостол Павел обращается к евреям, 11 глава, я читаю Выборково, 8 стих. «Верую Авраам повиновался призванию идти в страну, которую имел получить наследие, и пошел, и не знаю, куда идет. Верою обитал он на земле обетованной, как на чужой, и жил в шатрах с Исаком и Иаковом, со наследниками того же обетования. Ибо он ожидал города, имеющего основания, которого художник и строитель Бог. 13 стих. Все сии умерли в вере, не получив обетований, а только издали видели онные. И радовались и говорили о себе, что они странники и пришельцы на земле. Ибо те, которые так говорят, показывают, або звещают. То есть это уже видимая сторона христианской жизни. Это не устная складова, которую мы слышим и Это важная складова. Но тут есть очень важный момент. Показывают, або свящают, показывают, что они ищут Отечество. Если бы они мыслили, и если бы они в мыслях имели то Отечество, из которого вышли, то имели бы время возвратиться. Но они стремились к лучшему, то есть к небесному. Посему и Бог не стыдится их называть себя их Богом, ибо Он приготовил им город. Слава Иисусу Христу! Слава Иисусу! И еще одно место, друзья, это звездыня апостола Петра, такой не в 1 Писании, 3 глава, я читаю такие слова. Также и вы, жены, повинуйте своим мужьям, дабы те из них, которые не покараются слову, опять, житям жон», то есть видимой стороной нашей жизни, видимой, житям жон своих, без слов, то есть уже нет ни одной промовы про Евангелие, благой уже життя проповедует. И каже, житям жон своих, без слов, приобретаемый были. Слава Иисусу Христу! Я хотел бы, друзья, сегодня вкратце Латинично, але передати основну думку, яку я в першу чергу говорю собі. Вона для нас життєво важлива, але вона знаходиться в певному занепаді. Чому? Тому що, коли ми говоримо про благовістку, чому я сьогодні якось так приготовив цю думку і чую про те, що говорить Дух Святой, що ми, ми в благовірствувані? я почав розмірковувати, Господі, от, нібито проповідувати ми навчилися теми ми викладати ми навчилися. Але от кажу, Господи, собі, в першу чергу. А от як наше життя сьогодні, воно стібно проповідувати тебе, Твою присутність в нас, наша сім'я, життя нашої сім'ї, міня лично, життя нашої церкви, я дуже практичну складову. Практичну. Це практика нашого життя. Наскільки практична сторона нашого особистого життя? Може благовістувати або звіщати. Чому я говорю? Тому що Біблія говорить нам, в першому писанні Пітран звертається і до нас, як в той час. Він говорить важливі слова і каже так: ви били некраденний народ, а не народ Божий. І він каже, я призвав вас для якої цілі, друзі? І для того, щоб ми комфортно сиділи в сабрані і обсуждали забиття мирового масштаба. видели друг друга, знакомились с какими-то вещами внешнего характера. Але там есть задание возвещать совершенство призвавшего вас. В перекладе Огиенко есть фраза «чесноты». я так задал вопрос дружине своей, потому что она выкладач, або, так сказать, учительница украинской литературы. Поэтому «чесноты», но я сам не знаю этого слова, значения. А вот, другими словами, рысы, рысы Божьи в нас, рысы, вот эти чесноты. И я говорю, Господи, е устная сторона тих рыс, а есть практична, это наше життя. И вот Бог говорит, чтобы нам звещать совершенство, призвавшего нас. Я так начал раздумывать и думаю, Господи, это какая ответственность, возвещая людям о Тебе, не исказить представление о Боге не изменить представление о Боге, а передать его такое, какое оно есть в сути и в содержании. Слава Иисусу Христу! И я задался вопросом, Господь, каким же образом я могу досконало передать не искаженно через твою, свою жизнь, ты через свою церковь, через свою тебя показать? Таким образом, как я это могу достигнуть? Вы помните из Иисуса Христа, когда Христос скажет такие слова, что тот, кто видел меня, тот видел и Отца. Слава Иисусу Христу! И я думаю, каким же образом Сын показывал Отца? И он говорит очень важную думку. Все то, что я делаю, это не я делаю, а Отец, который в мне. Я почав задавати вопросом: Господи, чи через мою життя з християнською, люди знайомляться з тобою чи ні? Я почав розміркувати, друзі. І ви не повірите, я багато що в собі бачу і почав бачити, як то, що має присутність в моєму житті, як факт того, що Христос мені інколи бракує, і його немає. Є теоретична сторона, яку я знаю, що. Библия говорит, э, кротость, да, мы видим, Писание нас закликает. Мы бачим вопрос Марии, я так Писание. А разу разум всем, друзья, я начал рассуждать, присутствие Христова в нас, друзья, это не просто констатация устно, друзья, это практическая наша жизнь, проявленная в нашем характере и в нашем поведении. Слава Иисусу Христу! Слава Иисусу. В нашем характере и в поведении. Друзья, присутствие Божье в Коринфянской церкви, оно не определялось объемов даров. Даров было там очень много. И Бог проявлял себя через разные дары, но еще не является свидетельством того, что там действительно Бог воцарился в сердцах людей. Иногда люди акцентируют на проявление Божьей благодати как признак того, что я в Господе и Бог во мне. Это недостаточно, друзья. Впоследствии апостол Павел звертается до одной из церков и кротость ваша, вы известны не дарами, а кротость ваша известна всем человекам. Слава Иисусу Христу! И я начал думать, что такое кротость? Оказывается, кротость – это рыса Иисуса Христа. И Иисус Христос в Евангелии от Матфея говорит, «Придите ко мне, ибо я Крота и смирен сердце. Слава Иисусу Христу. Оказывается, две складовые в нашем жизни, и какие я тот факт, насколько я в Христе и Христос мне. Слава Иисусу Христу. Это кротость и смирение. Не бурхливость, не раздразительность, не гнев, не вспыльчивость, а кротость и смирение. И вот Павел, Петр закликает нас, и Звищати про Господа нашого Ісуса Христа. Я пригадую, колись ознайомився з одною історичною подією, яка трапилася в одній країні під названням Китай. Задовго! Я не пам'ятаю, які були ці вже віка, але був такий випадок, друзі. Може, хтось і чув і читав. Колись там було дуже важко благовістувати благовістку. Заборонено було. І якось один. Із благовісників приїхав туди, але на умовах. Йому сказали: проповідувати не будеш. Він казав, добре, проповідувати не буду. Хорошо, але я буду тут жити. І так сталося, що він довгий час там жив. Жив і просто біо християнський образ життя. в тій місцевості, зустрічався з людьми, говорив, ішли роки, Пройшов певний період, коли цей чоловік уже відійшов. І пройшов час, коли дозволили уже приїжджати певним благовістиком, проповідувати Євангеліє. І коли благовістики приїхали і зайшли в ту місцевість, то люди, які зустрілися з ним, кажуть їм людям: ми вже знайомі з садим Христом. Слава Ісусу! Аллилуйя! Друзі! Люди в этом селе сказали тем благовестникам, вы проповедуете нам про того, с кем мы уже знакомы. Эти говорят, а как вы познакомились с ним? Тут был человек, который жил тем Евангелием, которое вы сегодня проповедуете. Слава Иисусу Христу, друзья! Он жил тем Евангелием, которые они приехали проповедовать. Друзья, я прочитал уникальные места Божьего Слова. Библия говорит, что они я думаю про Авраама. Про что свящал Авраам тоди и свящали нам сегодня? Апостол Павел говорит, что он ходил по земле обетованной. Но знаете, там есть одна фраза. Но он ходил на ней с чувством и пониманием, что она чужая. Какая бы она ни была родная, она чужая, друзья. И сегодня в послании, когда апостол Павел обращает внимание на жизнь Авраама, он через все нам, чтобы наша жизнь в Иисусе Христе свидетельствовала окружающему миру, что мы странники и пришельцы ожидаем нового Отечества. Слава Иисусу Христу! Жизнь Авраама возвещала при наличии всех обетований, что он имел получить землю наследство, и его дети, но его жизнь возвещала и сегодня возвещает нам, что он ожидал нового неба и нового города, строителем которого был Господь. Слава Иисусу Христу, друзья! А как сегодня наша жизнь возвещает людям? Что мы возвещаем друг другу, когда мы встречаемся друг с другом? О чем возвещает наша жизнь, когда мы общаемся? Наши ценности, которыми мы руководствуемся, наши цели, наши понимания. О чем возвещают, во-первых, для начала, друг другу, а потом окружающему миру. Друзья, Библия говорит о том, что дальше Павел пишет и говорит такие слова, что они умерли в вере, не получившие обетование, но издали видели его, издали видели его. И дальше Египет говорит, что «они говорили о себе». Вы знаете, что меня радует? Они говорили о себе. Их не приписывали к этой категории. Они говорили о себе. Почему? Потому что их жизнь была таковая, что они странники и пришельцы на этой земле. Слава Иисусу Христу! Их жизнь свидетельствовала о то, том, что они странники и пришельцы. Я когда-то недавно слышал Псалом, он коснулся моего сердца, и в этом самый автор, еще два брата, так гарно заспевал его, эстрадный был голос, но не столь голос меня впечатлил, хотя он был превосходным. Но меня слова задели, так проживи, чтоб всем было очевидно, что ты не держался земли, чтоб после тебя люди вспоминали, как ты любил Христа, слава Иисусу Христу. Друзі, так проживи на цій землі, друг, щоб твоя жизнь нинішня свидетельствувала і возвіщала, що ти, дитя Боже, слава Ісусу Христу, що ти очікуєш зустрічі з Ісусом. слава нашому Богу. І після тебе, коли будуть згадувати про Твою віру, написано, і так смотря на кончину жизни їх. подражайте вере их. Оказывается, после их отшествия, их вера, будущим поколением, что-то возвещает о Боге. Слава Иисусу Христу! Их не стало, но их вера и подвиги веры остались на земле, и они возвещают нам. Слава Иисусу Христу! А что они возвещают? Мы читаем сегодня про Сидраха, Месаха и Авдинагу. Я так читаю и думаю, братья, вас было трое. Даниил, мы прожили жизнь красочную, интересную, обилием Божьих проявлений. И я вдохновляюсь этим. Но Библия говорит, что они оставили в вере своей то, что сегодня нас вдохновляет. Слава Иисусу Христу! Они оставили в вере то, что возвещается сегодня в церквах. Но самое главное, на что я хотел бы свою и вашу увагу. Я в пятницу тут говорил, не, в среду, то есть, не качу, а в среду. Такие и трапился С одной стороны, друзья, не буду печальный. Любый момент не смерти. Библия говорит, что мы не умираем, друзья, а переходим. Переходим. Может быть, смерть для определенной категории людей, живущих в этом мире, имеет другое значение. Но для нас это переход. От земной жизни в вечную. Слава Иисусу Христу. И вот так произошло не так уж недавно. Видишь, там вечность, молодая сестра, подружка моей дружины, яка дружковала у нас на свадьбе. Она э, мешкала в Тернополе, проживала, ходила на служение, и вот вечером после служения она шла домой. И вот на зебре, в зебру проходила. И так трапилось, что машина, которая ехала, а там был хлопец ему 20 роки, на скорости ее сбил. Она ведь на 25 метров, ее кости все порастрещали, открытые переломы. Она ведь шла в вечность уже в скорой помощи, когда ее везли. Но на что я хотел бы обратить внимание? Не на то, каким путем она отошла. Да, неприятно. Но я хотел бы немножко сказать о том, что я сам, слушая, плакал. Я себя поставил на ее место. И вот когда говорили о ней, нам свойственно всегда говорить о людях, когда уже людей нет на похоронах, мы сгадуем почему-то о, о них и о их, их добрых качествах после них. Но очень мало иногда, Библия говорит, поощряйте, поощряйте друг друга. Мы очень мало поощряем друг друга, когда мы живем. Поощрять, поощрять, это не значит подпитывать гордость, а вдохновить человека и сказать, брат, благословенный ты, у тебя все получится, все будет хорошо, ты труженик Божий. Все переживали эти времена, не бойся, сестра, подвязайся за веру евангельскую, Бог даст свою милость. Но как-то так у нас в жизни устроено, что мы всегда говорим все хорошее после, когда людей уже нет. И вот когда уже сгадывали про ней, приходит на веруча людина, нас стоит так и начинает свидетельствовать про ней. И то, что она начала говорить, и меня задело. Она говорит, когда первый раз эта дівчина переступила, она была неудружена. Э, она учит, что Бог ей благословит. И даже было слово, такое, что скоро придет жених, возьмет тебя за руку и вы пойдете уже вдвоем. Я думаю, как важно еще правильно понять, какой жених придет и куда мы пойдем вдвоем. Понимаете? И говорит, та уже каже, когда она зашла в наш дом, мы сразу відчули, что этот человек пришел совсем иной. Прям мы ведь шулы, что с ним пришла совсем другая атмосфера в наш дом. Когда, говорит, она зашла в доме нашем в последние дни уже, как бы не перед смертью, а в те дни, когда она там, она сиделкой была. И та Женька говорит, она была духовной матерью моих трех детей. Вся Женька рассказывает про нее. Мы всей родиной познакомились с живым Богом через ее жизнь. Она говорит в наших думках, я думаю, слушайте, она не была ни пророком, она не была никаким великим проповедником, она жизнь свою проводила в Боге, слава Иисусу Христу. Она не говорила какие-то огромные темы, рассуждая о том, как нужно жить. Она просто жила в Боге. Слава Иисусу Христу! Это жизнь в Иисусе Христе касалась людей, которые в колонии были. Простая жизнь в Иисусе Христе. Не какая-то духовная образованность. Простая жизнь в Иисусе Христе. Наше поведение, наши слова, наши поступки. И люди начали помечать. И он же не только для вас это велика втрата. Представьте себе, это говорит и для нашей родины велика втрата. Мы говорим, ей будем помечать, я думаю, ты ушла, но ты оставила в памяти людей живого Бога. Слава Иисусу Христу, друзья! Библия говорит, вы род избранный. царственное священство, не себя возвещать, не свои церква, не свои понимания, а возвещать совершенство призвавшего вас. Слава Иисусу Христу! Слава мы должны возвещать Господа, друзья. А мы иногда на периферию нашей христианской жизни ставим себя свои достижения, свое положение, свое понимание. И иногда так трудно людям познакомиться с живым Богом. Я смотрю на Сидраха, Мисаха и Авдинагу и думаю, эти люди живут в таком царстве, находятся в полоне, но они не забули. Не забыли свое покликание, что они должны делать, как должны жить. Друзья, я не знаю, как у них было с проповедью, но практическая проповедь была мощная. Слава Иисусу Христу! Они стояли там в раскаленной печи и возвещали совершенство, призвавшего их. Слава Иисусу Христу, друзья! И когда все утопшение вместе с царем, у нас четвертый, они все встали. Слава Иисусу Христу! И царь встал с престола. Иногда мы не хотим встать, друзья, в собраниях наших. Мы спим, дремаем. Как этот Христос откроется им, если Он уже нас не чипает, друзья? Если мы друг друга не вдохновляем этим Христом, то как познакомятся окружающие люди – Друзья, мы видим жизнь Сидраха, Месаха и Авдинаго свидетельствует о том, что они жили в Боге, и Бог был с ним. Слава Иисусу Христу, друзья! Слава. Прошла мощнейшая евангелизация. Какая? Кафедра стояла. Приехали знаменитые проповедники? Нет. Это обстоятельства тяжелейшие. Тяжелейшие жизни обстоятельства. Но в этих тяжелейших жизненных обстоятельствах люди своей жизнью возвещают о живом Боге. Слава Иисусу Христу! О чем возвещаем мы? Когда нам плохо, когда мы в больнице, когда у нас давление, когда нам тяжело, когда нам важно. О чем мы возвещаем? На работе нашей. О чем? Когда ты уйдешь оттуда, что останется в памяти людей? Они вспомнят, что ты был иной человек. И что-то коснется их не Я вспоминаю еще одну личность, и я заканчиваю имя ему Иосиф. Библия говорит, что этот человек 13 лет был на такой далекой вид станет дома Батька. А вы знаете, что меня радует? Что Библия говорит, и Господь был с ним, и он был с Господом. А каким образом это понять? Его жизнь свидетельствовала об этом, друзья. А знаете где? Когда пришла Женька Патифара, его дела свитчили, что им в Боге и Бог с ним, слава Иисусу, свитчили, братая, он именно наставил свою одежду в ее руках и в тех Вин свидетель, что вин боится Бога, хотя далеко от батьки и матери, за ним никто не наблюдает, куда уходит, что делает, что смотрит. Он свидетельствовал своей жизнью, что он боится Господа. Сам Иисусу Христу. О а чем свидетельствует твоя жизнь, когда ты далеко от мамы и папы, когда тебя никто не видит, а видят окружающие люди? О а чем свидетельствует твоя жизнь? Друг, возвещай совершенство призвавшего тебя. Пусть твоя жизнь знакомит людей с живым Богом. Пусть твоя семейная жизнь. Когда-то я недавно зашел, я об этом говорю. Хотя сам стараюсь в семье э, с детьми э, преуспевать в благочестии, стараюсь, не все получается. Но работаем в этом направлении и верю, и вы. Но когда-то я недавно попал в одну семью, и на мой взгляд, как-то они мне показались немножко духовно ослабевшими. Они как-то живут так, но не пригласили меня в гости. И вы знаете, что я там увидел? Я увидел приклад, который я взял для себя. Я сказал, когда я приехал домой, ты знаешь, говорит, у нас должно быть так. Хотя я посмотрел на них с другой стороны, но они через свою жизнь детей меня попроповедовали. Слава Иисусу Христу, друзья! Их не дети, вот такой жизнью, какую я увидел, попроповедовали мне, я пришел домой и говорю, нам нужно это менять. Я увидел там что-то доброе. Там увидел элементы благочестия. Помоги нам, Господь, друзья, чтобы наша жизнь возвещала. Друзья, это высокий вымоги. Я говорю, Господь, я без тебя не смогу. Но ты возложи на меня ответственность. Возвещать совершенство. Вы чуете? Совершенство призвавшего. Друзья, только можно это в одном положении. Когда апостол Павел говорит, не я живу, а теперь живет Христос. Слава Иисусу Христу. Слава. Друзья, он не направлял людей в македонянские церкви. Он не говорил, слушайте, сегодня будет съездное у македонян. Поезжайте туда, переживайте Бога. Або в Карим, поезжайте, там богатый сосуд, вам Бог даст відповідь. Нет, Библия говорит, он через свою жизнь знакомил людей с живым Богом. Слава Иисусу Христу. Где ты находишься, друг? Пусть твоя жизнь знакомит людей с живым Богом. И в церкви, и дома, и на работе, и в дороге. Помоги нам, Господь. Помолимся вкратце, чтобы Бог дал нам сил в этом преуспевать. Аминь. Хвала тебе.